інструкція по підстопу для чайників. Витягаємо. Викручуємо золотник. Спускаємо. Накручиваем ее обратно. Диск протереть. Не особенно не тут. Плюс ко всему пройти тут някакой швали осталось. Особенно посадочные места. С обоих сторон. Чтобы тут ничего не оставалось. Можно буртик еще на колесе помазать специальной смазкой, ну у меня и так понадобится. Крем колеса. Тут направления нема. Находим сторону з отвором для соска. О, зачепилось. Далее легким подпиздиванием садом. Дальше трошки растягиваем тут навыки соска. Чтобы мои музыкальные ручки туда влезли. Выпухаем камеру. Легенько, тільки що. И вставляем сосок. Якщо він хоче. Після того, як вставили, желательно його прив'язати до ближайшей дырочки. Вязальной проволочкой. Тугенько, щоб не втік. Так, запихаємо камеру.
Заодно проверить надо, чтобы она села ниже бортика посадочного. Чтобы при бортировке зацепить монтировкой. И разбирать от соска, собирать до соска. Берем монтировку. Насаживаем один край. И по очереди один край. Другий. Чтобы не провалилось. Ближче до соска. Мельче шар монтировки. Коли вже остається так, що не зачепиться, используем свій вес. Для того, щоб воно вкручено. Проверяем, чи отсюда ничего не скочило. Типа камушка або мусора. И до компрессора. Накачиваем 2-2,5. Проверяем порядок. Викидаємо. Все.